Здравствуйте! Вы смотрите программу «Пульс». О происшествиях в Гродненской области за минувшую неделю, а также о жизни и работе силовых структур расскажут наши корреспонденты и я, Оксана Голубович. Нет зимней резины и детских автокресел? Теперь придется заплатить штраф. Куб спасающий жизни. Новое устройство появилось у гродненских спасателей. Двойное убийство раскрыто в Гродно. Смерть пришла от того, от кого не ждали. Две женщины погибли от рук своего приятеля. Последние несколько дней не обошлись без нарушений и несчастных случаев. Какими событиями они были отмечены, расскажет Владимир Лобан. Лобовое столкновение на дороге Барановича Волковыск Гродно. При совершении обгона Ауди выехал на встречную полосу, где столкнулась с Жигулями. Несколько человек пострадали. В результате дорожно-транспортного происшествия травмированными оказались трое, два водителя, а также пассажирка «Жигулей». С травмами девушку доставили в больницу попутным транспортом очевидцы ДТП, а двух водителей помощь оказывали бригада скорой медицинской помощи, которые приехали на место происшествия. После оказания необходимой медицинской помощи 24-летнего виновника дорожно-транспортного происшествия отпустили домой. Взрыв на улице Лиможа областного центра. Волной воздуха выбитые окна, межкомнатные двери. Причиной чрезвычайного происшествия стал аэрозольный баллончик. дезотарант был оставлен недалеко от зажженной свечи. 41-летняя хозяйка и ее дети, студентка и школьник, находились дома. Все были в одной комнате. Мать утюжила белье, сын сидел за компьютером, а дочь смотрела телевизор. В спальне на комоде у зеркала стояла косметика, рядом с которой в канун крещения зажгли свечу. Никто не мог предположить, что постепенная разгерметизация баллончика и заполнение комнаты опасной смесью высокой концентрации в дуэте с огнем приведет к таким непредсказуемым последствиям. Горение не произошло, однако взрывная волна выбила остекление двух оконных проемов и межкомнатную дверь. Люди не пострадали. Два рыбака провалились под лед в Гродненской области в минувшие выходные. Первый случай зафиксирован на Зеленском водохранилище. Также под заядлым любителем рыбалки лед проломился в деревне Озеры. Я просил бы всех рыбаков, которые вот в настоящее время идут на рыбалку и находятся. Вот толщина льда в настоящее время 3-5 сантиметров, что категорически запрещается выходить на лед. Поэтому, если вы идете на рыбалку в зоне действия станции постов, вас там предупредят, вас там не пустят. Но если вы ловите рыбу, пытаетесь где-то не храняемых водоемов, так будьте готовы к тому, что последуют, как говорится, такие неприятности для своей жизни и, как говорится, здоровья. Отобрал у пенсионера пакет с продуктами и скрылся в неизвестном направлении. Нелогичное преступление совершено в Гродненском районе. Отвечать за содеянное придется 30-летнему мужчине оперативные сотрудники получили достоверную информацию от жителей а, деревни а, после чего через некоторое время сами задержали а, преступника и сообщили в милицию а, мужчина был задержан ранее он а, был судим за преступление а, на данный момент возбуждено уголовное дело а, по а, статье а, грабеж Двойное убийство раскрыто в Гродно. Мать и дочь погибли от многочисленных ножевых ранений в собственной квартире. Убийцей оказался и глухонемой приятель. Подробнее в следующем сюжете. Это жестокое убийство леденящей волной всколыхнуло спокойную жизнь жителей многоэтажного дома на улице Поповича. Случилось это в конце минувшего года. Жильцы пожаловались на неприятный запах в подъезде и обратились в службу газа. Но после обследования было выяснено, что утечки нет. На место выбыл участковый инспектор, который через окно балкона увидел тело женщины. Когда помещение вскрыли, в нем были обнаружены трупы двух женщин с множественными следами ножевых ранений. Убитыми оказались 54-летняя мать и ее 27-летняя дочь. Убийство было совершено, ну, можно сказать, несколько и замаскировано преступником. Благодаря работе всех служб правоохранительных и Следственного комитета, и уголовного розыска, и милиции общественной безопасности, нам удалось установить преступника, который совершил убийство ну, на почве он был знаком на почве таких внезапно возникших личных неприязненных отношений. Сам значит, преступник э, не мой. Э, большое э, подспорье было нам вот сурдопереводчик, помог в раскрытии этого преступления, за что начальник УВД и поощрил <связь> вот эту, <связь> этого человека. Убийство довольно-таки было резонансное, э, но нам удалось его раскрыть вот Благодаря всем усилиям всех служб, которые были задействованы в данном раскрытии данного преступления. Орудие убийства – кухонный нож. Убийца выбросил в реку Неман. Он был найден в ходе поисковых работ водолазами из спецподразделения Алмаз, которые в течение нескольких часов прочесывали дно. Данный нож по уголовному делу стал основной уликой, доказывающей вину подозреваемого. В целом, за минувший год сотрудниками уголовного розыска криминальной милиции удалось добиться высокого уровня раскрываемости преступлений. Результаты работы по линии уголовного розыска за 2014 год показывают, что на протяжении уже нескольких лет идет стабильное снижение преступлений по линии уголовного розыска практически всех видов, исключая там несколько отдельных, и раскрываемость преступлений по линии уголовного розыска она достаточно высока. В этом году нам удалось раскрыть все убийства, все тяжкие телесные повреждения, повлекшая смерть, изнасилование и ряд преступлений, относящихся к категории тяжких имущественной направленности. Тем не менее, правоохранители предупреждают граждан, что всегда стоит оставаться внимательными и больше внимания уделять сохранности имущества и собственной безопасности. Первая проблема это кражи из квартир, которые мы пока не можем разрешить вот на территории города. Это преступления, совершаемые устойчивыми преступными группами, не нашими, не гроднинскими. Поэтому для наших граждан рекомендую усилить и в том числе и двери, и замки. Лучше всего, конечно, сдавать свои квартиры и жилье под сигнализацию. Тогда будет где-то больше гарантий на на то, что э, преступники не похитят имущество. Значит, еще один момент, на который хотел бы обратить внимание, это автотранспорт. Автотранспорта в городе много, и э, кражи в, э, из автотранспорта продолжают и имеют место, и они практически ежегодно на протяжении года значит, одна группа э, устанавливается, потом появляется другая и так далее. Поэтому стоянки значит, платные усиления значит, автосигнализациями транспортных средств. Ну и желательно лучше, конечно, осуществлять контроль за ними. Не теряя бдительности и соблюдая правила безопасности, можно снизить риск оказаться потерпевшим и ограничить себя от посягательств. 16 января вступил в законную силу указ президента Беларуси, который внес изменения и дополнения в правила дорожного движения. Теперь госавтоинспекция будет наказывать водителей за отсутствие зимних шин и детских автокресел. Подробности у Марины Каминской. Ездить зимой на летней резине недопустимо. Теперь это закон для всех автовладельцев. 16 января вступил в силу указ президента Республики Беларусь, который обязал водителей с 1 декабря по 1 марта переобувать свое авто. Поводом для таких изменений послужила высокая аварийность зимой на дорогах нашей страны. В зимний период времени коэффициент сцепления обычных летних шин с дорогой существенно снижается. Соответственно, увеличивается тормозной путь, возникают все различные боковые заносы, ну и все различные, естественно, плохие последствия и совершение, как, как, как результат совершения дорожно транспортных происшествий. По мнению экспертов, тормозной путь на летней резине зимой увеличивается на 30%. И можно только представить о последствиях такого скользкого пути. Зима у нас такая легкая, но чтобы аварии не было и Ездили свободно и без всяких происшествий. Надо менять резину. Это правильно я считаю. Надо штрафовать, потому что это все-таки безопасность. Потому что машина на летней резине зимой идет абсолютно непредсказуемо. Вот. поэтому как бы Бывали случаи у вас, когда машина себя вела на летней резине? Конечно, вот даже вот первый снег не успели переобуться, и все, машина неуправляемая. К слову, в Эстонии, Литве, Латвии, Финляндии, Швеции и Австрии использование зимних шин давно закреплено законодательством. В нашей стране до сих пор каждый водитель сам для себя решал, как ему быть на дороге зимой, рисковать или все-таки безопасно ездить. Теперь езда на летней резине это не просто риск, это преступление, которое уже будет наказываться штрафом. В том случае, если водитель будет использовать в зимний период времени летний тип шин, на него будет наложено административное взыскание в виде штрафа в размере до 300 тысяч, до 360 тысяч белорусских рублей. А повторности нет? Повторности нет. К слову, под зимними шинами подразумеваются, собственно, шины, производимые специально для передвижения зимой и даже так называемые всесезонки. Под зимним типом шин подразумеваются шины, на которые нанесена аббревиатура в виде английских слов All Seasons, так называемая всесезонная резина, а также шины, на которые нанесены символы латинских букв M плюс S, либо M.S, M and S. Вот эти шины признаются зимними. Также зимними шины признаются шины, на которых нанесена горная вершина с тремя пиками, и внутри этой горной вершины имеются снежинки. Специалист по продажам шин Евгений Ашгиревич рассказывает: такого ажиотажа, который был в декабре месяце прошлого года, он уже давно не видел. Автолюбители активно скупали зимнюю резину, не очень разбираясь в ее качестве и назначении. Покупали шины и особо предприимчивые, которые прежде обували в зимнюю резину только два колеса ведущие оси. Естественно, ажиотаж был, а люди. Скупали все подряд, то есть раньше, когда еще ходили, выбирали, в принципе, по производителям, по цене что-то как-то договаривались, то теперь они покупали буквально без, без определенного выбора, то есть по совету специалиста по продажам, да, то есть они покупали любого, любого производителя, да, лишь бы это была зимняя шина. Однако неприхотливые водители все-таки обращали внимание на маркировку и задавали вопросы, для какого типа дороги эта резина предназначена и можно ли ездить на ней летом. Основное отличие зимних шин от летних ⁇ это прежде всего состав резины а, и рисунок протектора. То есть летняя шина, как правило, сделана с более жесткого состава, исходя из температурных условий использования этих шин. Чтобы обеспечить максимальные сцепные свойства шины, шины и, соответственно, тормозной путь автомобиля уменьшить в экстремальных условиях, шина делается более жесткой по составу, тем самым увеличивая ее эксплуатацию. Зимняя шина, наоборот, используется в холодных морозных условиях на скользкой поверхности, поэтому ее отличает более мягкий состав резины и грубый рисунок протектора. Также зимняя шина в отличие от летней очень прорезана густо ламелями. Это поперечные прорези на рисунке протектора, которые дают сцепление под давлением автомобиля, дают сцепление именно на гололеде, на укатанном снегу. Вот. А тем самым, тем самым мягкий, мягкий состав резины зимние шины, вот, то есть ее можно наглядно ощутить, то есть эти ламели под небольшим давлением они раскрываются и дают дополнительную площадь сцепления. К слову, остаточная глубина протектора рисунка зимних шин по нашему законодательству должна быть как минимум 4 мм. В том случае, если шины имеют хотя бы один индикатор износа в канавке протектора шин, такие колеса считаются уже непригодными и, соответственно, это является нарушением правил дорожного движения, относится к технической неисправности автомобиля. А значит, и водитель будет наказан штрафом. Правда, не только зимние резины коснулись поправки правил дорожного движения. Особенное внимание уделено безопасности детей. Поводом для того, чтобы законодатель внес такие изменения в части использования кресел для перевозки детей, послужила, конечно, высокая травматичность сегодня в дорожно-транспортных происшествиях наших детей. Только по Гродненской области в течение прошлого года было совершено 40 7 дорожно-транспортных происшествий с участием детей, в которых, к сожалению, 3 ребенка погибли и еще 43 получили ранения различной степени тяжести. В 50% дети получали травмы, находясь в салоне автомобиля в качестве пассажира. И естественно, в этот момент, как правило, они не были э, никаким образом закреплены, не были усажены в детские удержанные сиденья. За перевозку детей до 12 лет не в специальных креслах водители личных авто заплатят штраф в размере 720 тысяч рублей. Теперь в возрасте от 5 до 12 лет необходимо будет в обязательном порядке использовать специальные удерживающие устройства, так называемые подушки, брустеры и другие устройства, которые позволяют по своим техническим характеристикам быть пристегнуты к сиденьям ремнями безопасности. В возрасте же до 5-летнего возраста детей в обязательном порядке необходимо перевозить только в специальных детских сиденьях, так называемых детских креслах. Правда, есть один нюанс. Если рост ребенка выше 150 сантиметров, креслом безопасности можно не пользоваться. Но уж точно пользоваться ремнем безопасности. Запрещается э, перевозка детей на таких креслах на переднем пассажирском сидении в возрасте до 12 лет, в том случае, если автомобили... Техническими характеристиками предусмотрена подушка безопасности, и она находится в включенном состоянии. Перевозить так в этом случае детей можно только в том случае, если эту подушку безопасности отключить. Как говорят в народе, пока гром не грянет, печально, что сознательность наших граждан чаще всего проявляется только тогда, когда несчастные случаи происходят именно с ними. Ужесточение ответственности за передвижение зимой на летней резине и перевозку детей без специального кресла ⁇ это, как показывает практика, единственный эффективный способ борьбы за безопасность на дороге. На вооружении у гродинских спасателей появилось специальное прыжковое устройство эвакуации «Каскад-5». Теперь у сотрудников МЧС есть возможность эвакуировать граждан из многоэтажных зданий, не применяя автолестницы. Автомобиль быстрого реагирования прибывает к месту условного пожара. Расчет спасателей начинает разворачивать конструкцию. Оболочка наполняется воздухом и так называемый «куб жизни» готов к работе. Он позволяет безопасно спрыгнуть и приземлиться с высоты четвертого этажа. Принцип действия этого устройства, он приводится в рабочее состояние с помощью мото-вентилятора, который нагнетает внутрь воздуха. Каркас надувается в течение нормативного времени трех минут, он приводится в свое рабочее положение. И он используется в крайних случаях, когда уже другие методы эвакуации людей невозможны. При эвакуации допускается на него, то есть падение человека с высоты до 10 метров, не нася повреждению для здоровья. Если брать высоту высоты до 20 метров, это возможно, но уже не гарантирована полная безопасность. Седьмой в республике и первый в Гродном. Куб жизни теперь находится в арсенале при немских спасателей. И хотя, говорят профессионалы, такое оборудование используется нечасто, иметь его под рукой не помешает. Ситуации бывают разными. Одинаковых пожаров не бывает. Могут возникнуть такие ситуации, когда именно людей необходимо спасать, используя данное устройство. Оно позволяет эвакуироваться человеку с высоты не более 10 метров вот, и таким образом спасти себе жизнь. Не всегда можно подъехать где-то специальной технике, выставить автолестницу, коленчатый подъемник. Укрепление материально-технической базы для Гродненской службы МЧС – задача из числа главных. В прошлом году по этой линии было сделано немало. Стоит вспомнить новый аварийный спасательный пост в Паречье. Осенью объект был открыт в торжественной обстановке. Существенно обновился и парк специальной техники в нашем регионе. В 2014 году на вооружение поступило 11 автоцистерн с запасом воды емкостью 10 тонн. Это очень серьезно для цели пожаротушения, особенно в зимних условиях. В сельской местности, в сильные заморозки, скажем так, бывают случаи, когда отсутствуют подъезды пожарным водоисточникам, либо они перемерзают, если они не глубоководные. И именно вот эти вот автоцистерны, они нам позволяют ликвидировать возгорание без дополнительной дозы правки техники. Были и другие приобретения, может не такие громкие, но не менее важные. Что касается пожарного оснащения, тут мелочей не бывает. Приобретался военно спасательный инструмент, пожаротехническое вооружение, необходимое для поддержания боеготовности наших подразделений. Радиостанции, носимые, стационарные, спасательные веревки. Все необходимое есть для того, чтобы выполнять боевую задачу. Аналогичные ориентиры остаются актуальными и в этом году. А иначе, говорят специалисты, быть не может надежная техника плюс профессиональная подготовка пожарных. Вот гарантия того, что чрезвычайные ситуации в регионе будут ликвидироваться максимально эффективно. На этом наш выпуск завершается. Вы смотрели программу «Пульс». До встречи в следующий вторник.